Вас также приветствую своими золотыми куполами, в багрезе золота одетыми каштанами древний и прекрасный Киев. Турнир, названный именем Леонида Гайрияна, это лучшее свидетельство памяти друзей, нынешних подцов о человеке, который всю свою жизнь посвятил любимому виду спорта. А сегодня мы рады и благодарны спонсорам, организаторам нашего турнира, предоставившим возможность отдать дань памяти и уважения в этот день, день, когда Леониду исполнилось бы 57 лет. А сейчас командующему парадом суде международной категории Александру Кулибабе вывести парад участников. Греко-римской борьбы города Киева Балабану Ивану Константиновичу. Уважаемые гости и участники турнира, хотел бы вас поздравить с началом турнира и пожелать вам успехов в спортивных достижениях, чтобы все выиграли заняли первые места. Удачи вам! Ростянский Владимир Константинович. Мастер спорта Советского Союза международного класса, неоднократный чемпион Украины, Советского Союза, международных турниров, серебряный призер Олимпийских игр в Токио. Это 1964 год. Русская организация ⁇ Глобальная инициатива ⁇ хочет приветствовать всех участников стат 11-м всеукраїнським турніром по греко-римській боротьбі та привітати ветеранів з греко-римської боротьби. Вітаємо вас всіх. Також приветствую Василія Фідасейовича Ката. Мастер спорту міжнародного коласу, неоднократний чемпіон України, победитель міжнародних турнірів групи А. Заслужений тренер України. Сильний розвиток та пропаганда фізичної культури та спорту у місті Києві і на Україні з нагоди визначення Дня фізичної культури та спорту нагороджується Кравченко Олег Миколаївич. 140 людей. Я думаю, що залишилися у нас фінальні зустрічі. Ми проведемо їх отлично, як проводили до відкриття соревновань. Желаю вам успіху.

뽀뽀뽀! 이 기계만! 이 기계만! 니가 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 니이니이 니가 이가이가이가 Балапам Иван Константинович. Победители получают подарки и конверты. Блок «Народна ініціатива» вітає переможців змагань та всіх учасників.